Всем привет! Ну так, доложил газобетон. Вот. Теперь мне нужно здесь немножко сбить штукатурку, чтобы можно было заармироваться и соединить. Вот. Здесь тоже заложил, решил отбить немножко, и пошла вся стена. Пошла вся стена, расслоение штукатурки, плохая адгезия, все бухтело. Решили полностью все сбить. Такие мастера здесь до этого работали.